Живало вітаю тебе з прем'єрою. Це дебют. Я так розумію, що в тебе були викладачі з акторської майстерності. Власне, як довго ти займалася перед тим, як зняти свій перший акторський дубль? У мене було майстерство актора в консерваторії. Ми обов'язково проходимо цей предмет і кілька зустрічей у мене було з педагогом Розкруйте себе... почувствуй, что ты можешь и прочее, и прочее. На самом деле не было никаких уроков. Уроки действительно были на площадке. И, конечно же, очень много самообразования, потому что я смотрела очень много фильмов того времени. И мне хотелось понять, кто же были эти женщины тогда, почему они ходили так с такой... Знаешь, у меня же есть от природы, немножко я сутулюсь, но почему-то мне захотелось узнать, почему они так гордо носили свои плечи, свою шею, потому что у них были шляпы. Вот ты можешь это понять, да. Да, потому що у них були шляпи, і дивіться э, в этом фільмі я не появляюсь, по моєму ні разу не появляюсь без шляпи. Тобі було дуже важко цілуватися. Да. перед камерой и плакать. А что все-таки было ваше? Я очень переживала перед сценой поцелуя. Более того, Саннин еще перед сценой поцелуя мне сказал, ты еще скажи спасибо, что у нас нет постельной сцены. Потому что мне в Голливуде сказали, что это у тебя главная героиня, красотка, ее, значит, там все по сценарию любят и, и хотят. Вот. И нет ни одной, значит, постельной сцены. Я сказала, господи, спасибо вам, Лысичек, что вы ее все-таки не вставили, потому что даже сцена поцелуя дала не очень непросто. И вот сейчас мой папа э, во Львове, он сказал, что я завтра обязательно пойду в кинотеатр смотреть и я уже завтра жду звонка. Как он отреагирует на то, что он никогда не видел, а тем более на таком экране, как его дочь, а вовсю, значит, целуется. Батька будет... Ревнувати? Да. чи критикувати. Ну я не знаю, звісно, але мені кажеться, він може странно відреагувати. Не знаю, твоїм партнером на майданчику був маленький хлопчик. В тебе з ним склалися дуже теплі стосунки. В вас багато спільних сцен. Ти у цей момент подумала, що можливо і тобі вже час своїх власних дітей народжувати. Ти знаєш, я дійсно об этом думаю. Я очень хочу сина, правда, і мені кажеться, мальчики це очень круто. Ні, дівчинки це, звісно, хорошо, але я. Думаю, что дай бог, если у меня все сложится, то я бы очень хотела сына.